Привет, котята. Сравнительно давно я увидел вот эту пикчу. Ее смысл сводится к тому, что если покрыть кусок силиконовой смазкой, то его хер забафишь. Ну и по этому поводу у меня появились довольно противоречивые чувства, потому что с одной стороны, да, это действительно должно работать, а с другой стороны, ну какая-то хуйня, потому что силикон довольно легко стереть. Ну и по этому поводу я решил все это проверить и поделиться результатом с вами. И да, я заболеваю, поэтому видос такой короткий и, возможно, интонации или голос слегка отличаются от того, что вы слышите обычно. Итак, я взял ПВХ-панель и Monster от One Take, после чего довольно-таки плотным слоем покрасил эту самую панель. Будем считать, что это наш кусок. Далее я разрезал эту панель пополам и одну из частей покрыл силиконовой смазкой. Хорошим и жирным слоем. Смазка у меня вот такая. Ну и далее, конечно же, мы будем пытаться все это бафить. Бафлю я валиком, как типичный ЖКХ-пидорас. То, что краска особо не укрывает, можете не смотреть, потому что это говеная акриловая эмаль. В общем, слева у нас панель со смазкой, а справа без. Материал одинаковый, краска одинаковая, все одинаковое. Валик один и тот же, краска одна и та же. И как мы видим, что обычная, что смазанная панель перекрашивается совершенно спокойно. Тут, да, вынужден признать, то, что смазанная панель требует на 2-3 прохода валиком больше. Но с другой стороны, никаким антибафом и защитой от перекраса я это назвать не могу. Более того, после высыхания краска держится абсолютно точно так же, и разницы я вообще не заметил. Так что, как по мне, эта идея полная хуйня. Но, тем не менее, я допускаю некоторую вероятность того, что с какой-то другой смазкой, другой краской или другой краской, которую будут перекрашивать, или же другой поверхностью, это будет работать чуть лучше. Конечно, это не будет там какой-то 100% защиты от бафа или типа того, но да, в некоторой степени лучше работать это может. Но, как по мне, это того не стоит. А на сегодня все. С вами был канал В Маске, подписывайтесь, ставьте луцки, всех обнял.